Я жил в детдоме почти всю свою жизнь. Не потому, что у меня плохие родители. Нет. Они умерли в аварии, пока я находился дома со своей тетей. Усыновить она меня не могла так, как считалась инвалидом. Тетя постоянно меня навещала в детдоме. И вот позавчера мне исполнилось 18 лет. Сейчас временно живу у тети. Сегодня должен быть обычный день, как я ищу работу, но тетя решила сказать того, чего я не знал на протяжении всей жизни. Привет, Андрюша, я тебе очень давно хотела сказать, даже тогда, когда ты был в детдоме, короче, у тебя есть еще родственники, кроме меня, у тебя есть дедушка. Мы не поддерживаем связи с друг другом, так что я не знаю, живой он или нет. Чего? Спустя пару часов. Уже ночь, а я до сих пор сидел и думал насчет того, что все время у меня был дедушка. Я решил, что утром я расспрошу подробно тетю, где может находиться мой дедушка. Уже наступило утро, и как раз таки пришла тетя в мою комнату, и я решил спросить детальнее про дедушку. Привет, Андрей, как спалось? Привет, спалось хорошо. Скажи, пожалуйста, где, возможно, живет мой дедушка? Честно, я не помню, в какой он деревне, но вроде она называется Колтышин. А зачем ты спрашиваешь? Спасибо, так ничего. После этого я решил посмотреть, где находится эта деревня, и уже вечером я пошел на автобус с билетом, который купил ранее. Вот я и приехал, здесь вообще никого нет. Это место как будто заброшено. Деревня далеко от остановки, поэтому надеюсь, что до утра я дойду. Уже наступило утро, а я до сих пор иду. И вот я вроде пришел, эта деревня кажется вообще заброшена. Но тот дом кажется еще жилым, чем остальные дома. Пойду спрошу, видели они Михаила Кузнецова, моего дедушку? Здравствуйте, не видели вы Михаила Кузнецова? Приветствую, это я. А что вы хотели? После чего я ему объяснил, кто я. Мы мило поболтали внутри дома, настолько долго, что уже наступил вечер. Расскажи какой-нибудь прикол из детства. Помню, у матери на работе сидел, хотел посрать, забоялся пойти, блядь, в туалет в их магазине и побежал домой, и не успел, обосрался в лифте. Андрей, просыпайся, уже 6 утра. Иди кушать и пойдем с тобой на охоту. Чего? Я не понял, о какой охоте идет речь, но я встал и пошел покушал, и все-таки согласился пойти на охоту. Я только что покушал, и сейчас мы вместе с дедушкой пойдем на охоту. Мы проходили через лес, и мимо была заброшена кладбище. Я не обратил на нее внимания. Мы чуть-чуть поохотились, что уже наступил вечер. Мы убили кабана, и ужин обещает быть вкусным. И мы снова проходили мимо кладбища. И я обратил внимание на то, чего я никак не ожидал. Пока я шел, я увидел крест, на котором написано имя моего дедушки. Чего ты там встал? Пойдем уже скорее домой кушать. Да так ничего, уже иду. Сейчас уже ночь, я собираюсь отсюда сбежать. Все важное я взял с собой, и остается незаметно выйти из дома. Черт, этот старик попал мне по ноге, я еле как дополз до укрытия. Из-за адреналина я мог стоять, я решил поджидать его и вырубить. Отлично, я его вырубил, теперь нужно быстрее бежать отсюда. Наконец-то я вышел на дорогу, нога просто невероятно горит, нужно найти попутку и быстро уехать отсюда. Вроде там едет сюда машина, сейчас попробую остановить ее. После чего я ее удачно остановил, и она меня подбросила до города, где оттуда уже доехал до тети. Я решил больше не возвращаться туда никогда в жизни.